А можете здесь не парковаться, мистер Гриффин. Компания выделила вам персональное место. Но я и так паркуюсь на этом месте. Да, но к нему теперь прилагается штатный подхалим. Доброе утро, мистер Гриффин. Чудесная погода. Нет, очень пасмурно. Крайне пасмурно. Такой мерзкой погоды свет не видывал. К тому же, Янки проиграли. Я не болею за Янки. Козлы, больше никто. У вас чудесный галстук. Ненавижу этот галстук. Жутко вискусный, вам он не идет. Я себя ненавижу. Я тоже, меня тошнит от вашей жирной морды. Но я президент. Лучший в истории. Ты же меня ненавидишь. Нет, не вас, как президент, а вас, как человек, который любит, ненавидит Янки и пасмурную погоду.